Всем привет, дорогие зрители! Мы продолжаем серию подкастов, посвященную частной клинике Бишкек Кардио. Сегодня у нас в гостях Дюшо Маматов Роман, по специальности рентген-хирург. Здравствуйте, спасибо, что Здравствуйте. пришли. Спасибо вам, что позвали. Роман, я думаю, мы можем начать нашу беседу. И в первую очередь хотелось бы узнать про вас, чем вы занимаетесь, как вы пришли к этой профессии. Я вообще занимаюсь процедурами, которые связаны с восстановлением кровотока. Но не только восстанавливаю кровоток, но в неких случаях, в неких патологиях нужно будет закрывать сосуды. И в таком случае закрываю. То есть вообще специальность в основном направлена на те патологии, которые нуждаются в экстренном порядке, так и в плановом порядке. То есть, будучи назвать ее полностью, будет рентгеноваскулярная диагностика и лечение. Роман, можете рассказать, как вы выбрали именно эту профессию? Потому что сейчас же очень актуально, популярны другие профессии, как пластическая хирургия, там, общая хирургия. Почему именно рентген-хирургия? Перед тем, как выбрать именно узкую специальность, основным вопросом залагалось у меня в голове то, что я тоже, как и все, хотел больше направиться на пластическую хирургию. Так как в данный момент пластическая хирургия начала приобретать больше смысл не так, как оказание помощи, а именно в здоровье, а больше со стороны красоты, допустим, Эстетика. эстетика, да. То есть со стороны, можно сказать, отца эта профессия посчиталась не самым необходимым, который нужно выбрать. И отец больше предложил, чтобы я выбрал ту профессию, где я действительно буду нужен людям, где моя помощь, она действительно будет помогать здоровью в плане того, что улучшать их жизнь. Основное положение и основной выбор пал именно таким образом, то, что я выбрал такую профессию, где нет больших разрезов, но есть маленькие разрезы, есть маленькие проколы. Хоть они маленькие, но достаточно, можно сказать, решительные, то, что могут в глобальном порядке изменить жизнь человека. То есть если человек, он достаточно опытен, то есть может как и помочь, так и усугубить ситуацию. Вы до этого говорили, что обучались в Москве. Можете рассказать, где учеба ваша 6-летняя, она проходила, ординатура где проходила? Ординатура проходила в Москве, то есть это был огромный центр, наверное, всем известно, как называется, если я назову. То есть это крупный центр сердечно-сосудистой хирургии имени Бакулева. Туда я как бы не целенаправленно шел, знал то, что есть такая клиника, такой достаточно огромный центр, но были возможности также, я сдавал экзамены одновременно, несколько клиник, а получилось то, что выбрал именно эту, то, что там были знакомые ребята, которые, собственно, и позвали, заинтересовали. Можно сказать, то, что я про эту профессию даже не знал. Я вообще шел заниматься открытой хирургией, то есть открытой кардиохирургией. А уже потом, как вышли ребята ко мне с Москвы, то, что есть именно такая процедура, меня заинтересовало. Вот. А вот какие сложности были во время обучения ординатуры там в целом? Сложность заключалась в том, что я попал в момент ковида, и в основном там сложности были, во-первых, с перелетами, во-вторых, там нужно были делать документы перед выездом обязательно, плюс сделали обязательным пройти вакцинацию. Опять-таки я не хотел проходить вакцинацию, там бытовало мнение, что после вакцинации становилось плохо. Но, несмотря на все трудности, я не жалею ни о чем. И попал именно тот период, когда из знакомых в Москве практически не было. Мне приходилось практически объезжать полгорода, чтобы добираться до своего центра. Дорога занимала, если я ехал на машине, 1,5-2 часа, если на метро, то
грубо 2 часа. И там же основная сложность заключалась в том, то, что я решил потом не ездить, а жить в больнице. В итоге я жил в больнице. То есть там у них есть специальное общежитие или как? Ну, Или- раньше, оказывается, существовал, рядом есть общежитие, но опять-таки его организовали таким образом, то, что там могут пребывать люди, родственники пациентов. Раньше, если была возможность там оставаться тем ребятам, которые как бы учатся, то в мое время, период поступления, там эту возможность убрали. И мне пришлось, ну, как бы это грубо не звучало, оставаться в ординаторской. То есть я там практически жил, учился, так как условия там были, во-первых, в моем распоряжении был целый этаж, так что там Свободно, да? свободно, да. И я ни о чем не жалею. Это вот ординатура 2 года проходила. Да, помимо ординатуры я там еще и оставался после ординатуры, так как действительно было интересно, было очень много увлекательных моментов, но все-таки этот этап, он должен был пройти, чтобы быть тем, кем я являюсь сейчас, Вот в Кыргызстан когда приехали? Кыргызстан. Ну, если не ошибаюсь, уже как 2 года здесь. 2 года, да. 2 года, да. Вот вы посмотрели клинику Бакулева и сейчас вот работаете в Бишкек-Кардио. Есть ли какие-либо сильные различия между Москвой и нашими? Если честно, да. Ну, в первую очередь это со стороны финансирования. Опять-таки, работая в Москве, за 2 года так получилось, то, что я уже мыслил как россиянин. Ну, то есть мои интересы уже были уехать в Европу, потому что, опять-таки, где бы ты ни находился, хочешь найти условия, где еще лучше. Так вот, уже находясь здесь, я понимаю, насколько они ушли вперед, в отличие от нас. И когда я приехал сюда, действительно, первая степень, первая задача, это то, что финансовая часть была проблемна. То есть многие, чтобы получить необходимую помощь, действительно тратят очень большие средства. Хотя это все должно было закладываться уже в бюджет, да, все верно, государством. То есть это все должно было закладываться. Но опять-таки сейчас действительно есть хорошие перемены в плане помощи пациентам, именно нашему населению, так как вот в Мирахимово уже есть специальная программа, которая направлена на первую помощь именно инфарктным больным. И это уже со стороны государства, то есть поддержка со стороны государства. В этом плане я полностью согласен. И есть хорошие именно продвижения с этой стороны, но опять-таки не все. То есть есть еще очень такая достаточно обширная тема, это по поводу инсультов необходимых, а именно ишемические. Также сейчас оказывается помощь еще при инсульте геморрагическом. Но нам бы хотя бы еще ишемическую сейчас начать на данный момент. Так что различия колоссальные, но есть куда расти. А вот насчет оборудования, вот, допустим, наши же зрители смотрят нас и вот будут выбирать между там клиникой в Бишкеке и в России. Есть ли те оборудования, которые у нас, ну, которые есть в Москве? На самом деле, насчет оборудования, насчет обеспечения условия, есть абсолютно все, можно сказать, оборудования, даже лучше, нежели те, которые находятся в Москве. У нас практически во всех частных клиниках, также и в государственном плане, оборудование все на современном уровне. Действительно, вот единственное различие – это люди. То есть пациенты могут не сомневаться и приходить, допустим, в Бишкек-Кардио, в другие частные клиники, получать кардиологическую помощь, так скажем. Да, на самом деле во всех частных клиниках люди могут свободно получать ту же помощь, которую могут оказать в России, либо в Турции, или в других странах. Сейчас ребята достаточно
амбициозные, Планы большие. планы большие, да. Многие ребята заканчивают в России, да, допустим, в Турции, еще в каких-то странах. Среди нас есть те ребята, которые обратно возвращаются и хотят действительно помочь. Потому что, опять-таки, наши горожане, будучи получить квалифицированную медицинскую помощь, стараются выехать за город, за границу имеется в виду, и тратят огромные суммы. Хотя в эту стоимость закладывается не только сама операция, но и закладываются перелеты, также проживание, пребывание, да, в клиниках. То есть они могут на данный момент, я не могу затрагивать другие сферы, а именно со своей сферы я могу начать, то что могут получить ту же помощь, но гораздо дешевле. Опять-таки, в других-то странах не рассмотрены моменты оказания бесплатной помощи иностранным гражданам. Вот вы сказали, молодые ребята, амбициозные, которые приезжают с Турции, с других стран, у нас в стране стараются остаться, но, как я знаю, замечаю, не все остаются. Как вы думаете, почему так происходит? Чего нам или им не хватает, чтобы здесь остаться? Здесь больше момент именно старой и новой школы, я бы сказал. Потому что, опять-таки, есть ребята, которые хотят практиковать ту помощь, которая заложилась или осталась с советских времен. То есть новая медицина, если можно так выражаться, она тоже практикуется, но опять-таки есть вышестоящие, Да. которые, как правило, хотят остаться подольше и, можно сказать, перекрывают дорогу молодым, да. Есть такие моменты, к сожалению. Но, надеюсь, это тоже временно. Я думаю, время покажет, да? Это время покажет. Я думаю, мы можем спокойно такие темы затрагивать, потому что все знают, что, какая у нас медицина, поэтому, я думаю, все норм. Хорошо, давайте тогда мы перейдем к вашей профессии обратно, да, по поводу рентгенхирургии. Вы можете более расширенно рассказать, что это такое, потому что нас будут смотреть простые люди, без медобразования. Простыми словами, можно сказать, что это в большей или меньшей степени полноценная процедура, но которая оказывается без наркоза. То есть во время этой процедуры не обязательно, чтобы человек полностью усыплять, делать огромные разрезы. То есть эта процедура, можно сказать, малоинвазивная, то есть доступы маленькие, достаточно одного прокола, при помощи которого можно делать огромные перемены, изменения для восстановления, допустим, здоровья человека. Это, можно сказать, используется практически сейчас в любых сферах медицины. Если начать со стороны сосудистой патологии, это затронем кардиологию, это инфаркты, стенокардия, напряжение, допустим, любые изменения, которые препятствуют току крови. Если это со стороны, допустим, головного мозга, это могут быть инсульты ишемические, то есть на фоне атеросклеротического поражения. Также это могут быть аневризмы различного рода, которые при несвоевременной помощи могут привести к геморрагическим осложнениям. Это могут быть также со стороны гинекологических, со стороны урологии, также со стороны онкологии, потому что сосуды, они везде, то есть начиная с ног до головы. И главное знать анатомию, самое главное, и знать, что ты делаешь. Зная анатомию, ты можешь везде проложить себе путь до того момента, до того места, до интересующей области и уже оказать помощь. Допустим, если это связано с болью, с нарушением препятствования крови, току крови, то твоя задача открыть закрывшийся участок, восстановить кровоток. Если это связано, допустим, с онкологией, то
Здесь задача достигнуть до того места локально, то есть и закрыть именно тот сосуд, который непосредственно и кровоснабжает то новообразование, и сделать это нужно именно таким образом, чтобы, закрывая сосуд, не закрыть нормальные сосуды. Мгм, То есть это мгм. тоже достаточно такие Сложный процесс. серьезные и сложные моменты. Мгм. Тогда будем немножко уточнять эти все моменты. По поводу сердца. Вот, как я понимаю, вы ставите стенты, да? Да. Стенты это вот, как я слышал, есть там 2 стента ставят, 3 стента ставят, где-то аортокоронарное шунтирование. Да. Вот можете вкратце рассказать, когда что ставят? На самом-то деле нужно, во-первых, оценить анатомию. Во-первых, нет никаких противопоказаний в плане количества стентов. И есть те вещи, которые действительно каждый врач должен выстраивать дальнейшую тактику лечения и подобрать именно ту тактику лечения, которая будет более или менее лучше подходить для данного пациента. И это вот протокола, которые пишутся, международные, европейские, американские, исходя из которых и мы выбираем. Допустим, при сердечно-сосудистой патологии, когда мы вот выбираем либо стентирование, либо аортокоронарное шунтирование, нужно там изучить действительно анатомию. Но, как практика показывает, это даже вот исходя из того, что делали в Москве, допустим, действительно открытые операции в наше время считаются достаточно страшными процедурами. Даже вот одно слово слышать, то, что открытая хирургия, это уже как бы пугает, да, на самом-то деле. Даже исходя из того, что поход к врачу для себя, вот у меня тоже есть патология, связанная с варикозным расширением вен нижней конечности. Это у меня уже как 2-3 года, больше она как профессиональная патология, то что долго стоячий режим работы. До сих пор сам не хочу ходить, потому что боюсь. Но опять-таки есть закрытые методы, которые можно сделать. И вот на самом-то деле сейчас больше отдается предпочтение именно желанию пациента, но не всегда. То есть где-то 30-40% случаях действительно аортокоронарное шунтирование показывает именно хорошие результаты. Потому что там тоже делятся виды. Процент выживаемости, да? Процент выживаемости. Нет, помимо процента выживаемости, в зависимости от пришивания какого вида шунта, то есть шунта донора. И бывают шунты артериальные и венозные. Венозные – это, как правило, те шунты донора, которые берутся с вен нижней конечности. Срок службы работы что венозных шунтов, что стентов, отдаленный период у них одинаковый. То есть по международным протоколам показывает то, что в течение определенного времени работоспособность как стентов, так и шунтов, они одинаковые, равнозначные результаты. Вот бывают шунты, которые зашиваются артериями. Это вот артерии могут быть лучевые, то есть берутся с области руки, либо же внутригрудная артерия, которая пришивается именно дистальная закрывшаяся часть артерии. Она действительно показывает намного лучшие результаты, но единственное есть но, их только у нас 2. А шунтов иногда может пригодиться больше 3-4. Так что здесь тоже ограничено. От ситуации зависит. Да, от ситуации Хорошо. зависит. Идем дальше. По поводу онкологии сказали. В основном это, наверное, печень, да? Да, в основном это химиоэмболизация печени. Когда есть большие образования в печени, вы делаете эмболизацию. И по поводу инсультов, какую помощь оказываете? Вообще инсульты это та патология, когда закрывается, во-первых, участок, питающий головной мозг. В зависимости от классификации инсульты делятся на 2 вида. Это геморрагический и ишемический. Геморрагический, как правило, это когда сосуд лопается и в головной мозг попадает огромное количество крови. Ишемический – это когда перекрывается ток крови. Что мы делаем? Мы в данном случае те образовавшиеся тромбы удаляем с просвета артерии, при этом восстанавливая кровоток.
здесь тоже есть золотое правило, в течение которых это должно быть оказано, то есть терапевтическое окно. При строгом соблюдении режима человек может полностью проснуться, ну, если он в коматозном состоянии был. Как правило, опять-таки, это не своевременность обращения, потому что, как правило, когда инсульт, ну, время, терапевтическое окно упустилось, ты восстанавливаешь кровоток, то вместо того, чтобы помочь, ты можешь, наоборот, усугубить ситуацию. То есть ишемический инсульт может перейти, трансформироваться в геморрагический. То есть это тоже достаточно такая тяжелая патология. И результаты там, если строгие временные промежутки будут соблюдаться, результативность 90%. Эффекты, да? Да, А вот, инсульта. Роман, к вам как попадают пациенты? То есть больше, как я понимаю, это экстренный случай? Или бывает так, что сначала идут к кардиологу или неврологу, и после этого решают к вам отвезти? Ну, ко мне имеется в виду лично ко мне Да, или вот к нашей специальности? к вам, как, ну, допустим, да, вот как вашей специальности, как к вам, чтобы люди понимали, да, что вот узнали вас и хотят к вам попасть. Ну, такая тенденция пошла. В последнее время обращаются в основном те, которые отказались, можно сказать, или в связи с высоким риском не захотели взять, рисковать. А я так как прошел школу именно московскую, к нам, наоборот, поступали те больные, которые отказывались с областей. Мгм. То есть с российских Сложные. областей сложные, да, процедуры. В основном все наши процедуры были сложными. И будучи, находясь в Москве, мы в основном брали очень такие тяжелые кейсы, которые требовали достаточно таких строгих действий, чтобы, да, больших усилий. И ко мне тоже сейчас начали обращаться те, где перепробовали в других клиниках, у них что-то не получилось, и как раз приходится брать либо с осложнениями, либо с теми случаями, которые действительно очень такие серьезные. Например, это вот инфаркт миокарда, да, или как это? Нет, например, это вот, хронические окклюзии или те пациенты, которые направлялись на открытую операцию, но не захотели, мы сделали Вот диагноз закрытую. можете, чтобы люди вот увидели, там, у меня такой диагноз, я хочу к тебе попасть, да? Ну, в большей степени это мультифокальный атеросклероз. Это атеросклероз коронарных сосудов, сосудов шеи, сосудов нижней конечности. Это основные направления, которые как бы сейчас не могут получить адекватную помощь. Также я заметил то, что в городе очень много патологий со стороны нижней конечности. Это вот диабетическая стопа, где в основном люди, к сожалению, удаляют конечность. То есть здесь сколько раз я сталкивался, то есть несвоевременное обращение, это во-первых. Во вторую очередь, не все врачи, оказывается, до сих пор в наше-то время не знают, то, что есть такая процедура именно по восстановлению кровотока. Как-то ко мне обращались пациенты, которые долгое время не могли получить адекватную помощь, то есть по восстановлению кровотока. То есть там предложили сразу ампутировать ногу. Когда они ко мне обратились, нога была достаточно холодная, то есть уже трофические изменения начались. И возился я долго, операция продлилась там 4 или 5 часов, но восстановили кровоток. Кровоток улучшился. Я после процедуры их отправил там на осмотр по месту пребывания. И оттуда начали врачи выходить ко мне. Сперва они были в шоке, то, что сосуд открылся, и скептически относились, то, что этот сосуд может заново закрыться. Но контрольно через месяц, через 3 месяца они повторно звонили и уже активно хотели вместе работать. То есть очень много таких, контингент таких пациентов, и как бы им результаты понравились. Вот. Хорошо, вот вы рассказали про болезни, как их лечить, и по поводу профилактики, может, расскажете, чтобы не было таких ситуаций? Насчет профилактики.
Если исходить из нашего менталитета, то у нас преподаватели медакадемии всегда говорили, қырғыздар қачан врачқа қайрылышады, докторларға қайрылышады дейді. Бірінші айтар сөзі дейді, бұл доктор өлейін деп қалдым деп қайрылышады дейді да, бұға шейін қайрылышпайды, өтіп кетеді, или там қойдың майы деп. Вот что именно понравилось в России, так это своевременность обращения. То есть что-то заболело, где-то болит, они сразу ходят и сразу исключают. Это правильно в какой-то мере. То есть у нас-то что? У нас если там, допустим, где-то поранили, там обработал, даже особо не пошел, на самом-то деле нужно ходить. Вот, допустим, есть первые признаки. Это одышка, колющие боли, там, допустим, недомогание, головные боли. Нужно обращаться. Да, обращаться, искать, кому именно и куда обращаться. И потому что все-таки в нашей профессии, именно в медицине, лучше нужно заниматься профилактикой, чем нежели лечением. Роман, спасибо большое за ответ. Давайте теперь перейдем в личную жизнь. Чем вы занимаетесь в свободное время? Как ни секрет, все медики стараются опять-таки укреплять свои знания, изучить что-то новое, потому что каждый год открывается что-то новое. Вот сейчас даже в нашей профессии люди начали отходить от имплантации стента. Появились новые возможности в плане именно помочь восстановить кровоток. Это вот баллоны с лекарственным покрытием. То есть цель точно такая же, как и при стентировании, то есть при имплантации стента, но в данном случае железо, никаких каркасов не используется. Единственный минус, опять-таки, в цене, в стоимости. А по поводу семейной жизни? Я женился недавно, в прошлом году, в ноябре месяце. В свободное время, ну, если честно, мы побывали практически везде, потому что в Кыргызстане помимо природы и пойти куда-нибудь покушать больше нечем заняться. Так что, а так в свободное время вот вообще люблю заниматься музыкой. Поете или? Больше играю на музыкальных инструментах. А каких? Вообще я раньше занимался профессиональным комузом. Круто. Потом гитара. Сейчас вообще хочу заняться фортепиано. А вот есть хобби, которые там вас сильно... Вот кроме музыки, допустим, в футбол играете, может быть, с коллегами? Ну, меня больше вовлекал именно активные виды спорта, такие как борьба, бои там, допустим. Ну, как связал свою жизнь с медициной, уже свободного времени нету. А так, если бывает свободное время, я стараюсь пойти в зал, что-нибудь поднимать, тяжелее. Вот. Спасибо, Роман. И самый последний вопрос. Ваши планы в ближайшие 5 лет и пожелания нашим зрителям? Я бы хотел, чтобы наша медицина, она росла, чтобы наш народ знал и получал ту необходимую помощь, которую, к сожалению, получает не в Кыргызстане, а в других государствах. Я хочу, чтобы наше население могло получить не только здесь ту же помощь, что, допустим, в Турции, в России, а намного лучше, намного больше, к чему и мы активно стремимся. Из пожеланий я хочу пожелать всем зрителям это крепкого здоровья, потому что многие сейчас откладывают свое здоровье на второй план. Первым же планом всегда стоит это подзаработать, что-то сделать, там, допустим, чем-то другим заняться, но не здоровье. В любом случае, упущенный момент, а именно в поправке здоровья и получение неадекватной помощи, своевременно неадекватной помощи приводит к тому, что люди теряют вдвойне больше финансов, это в первую очередь, и уже та восстановленная помощь, та восстановленное здоровье уже не такое, какое было исходно. Спасибо большое. Дорогие зрители, хочу напомнить, что у нас в гостях был Дюшо Маматов Роман по специальности рентген-хирург. Если у вас есть вопросы, можете оставлять в комментариях, ставить лайки и не забудьте подписаться.
До новых встреч.